Молодец! Молодец! Пожалуйста, поделитесь с руководником милиции ознакомьтесь с пакетом документов, который будет предоставлен. Я представитель строительной компании, которая здесь устанавливает заходы. Как называется строительная компания? да? Да. То есть, по сути дела, еще раз говорю, вы не имеете никакого отношения вот к этому решению? Это хозяйственная деятельность между двумя субъектами. Вы да, в курсе, что можно устанавливать, допустим, этот заход? срок, который пройдет э, на апелляцию. Вы, вы, вы меня не услышали. Решение пришло Согласно законодательной базе, после получения декларации на строительство, я устанавливаю забор. О том, что мы между собой, две строительные компании... Что вы недостоверные данные, по ну, вы, значит, возьмете, я так понимаю, это все происходит сегодняшний первый день, правильно? Значит, вы могли уже право все это оспорить. Если вы это не оспорили, значит, она имеет юридическую силу. Правильно я так понимаю?